Значит, я начинаю. Меня зовут Анатолий Велимовский, я депутат Киевского городского совета по 24 округу. Жмаченко находится в составе моего округа. Я сейчас буквально 5 минут займу ваше время, просто расскажу о ситуации, что у нас получилось и откуда вот эта ситуация возникла. После этого э, я гарантирую, что я перестану быть депутатом и я просто стану модератором этих общественных слушаний. Для того, чтобы у нас не было каких-то вопросов о недемократичности этих слушаний. Наша ситуация достаточно давняя. В 2007 году уважаемая команда молодого, молодая команда нашего Черновецкого передала этот лес в аренду фирме Дизбуд. При этом земля была выведена из лесной зоны в зону для застройки. Средница долго не начиналась. После того, как я стал депутатом, это было летом этого года, многие из вас меня знают, потому что я был на встрече, которую тогда представители того дисбуда пытались провести с местными с вами, с местными жителями, с тем, чтобы уговорить на застройку. Если вы помните, я тогда выступил и сказал, что за этой застройки не будет. По одной простой причине. Во-первых, категорически негативные отношения местных жителей. Во-вторых, сама застройка, при которой вырезался весь лес 2,1 гектара, под 7 выше, которые должны были поставлены, мне совершенно полностью не устраивало, как и вас. После этого, но тогда, если вы помните, я обратился к застройщикам и сказал, что, ребята, я понимаю, что вы там около 2 миллионов гривен примерно заплатили аренды за этот лес, за все это время. Давайте каким-то образом садиться, и мы будем думать, каким образом вам эти деньги вернуть. Я это сделал специально. Почему? Я просто сейчас полностью расскажу ситуацию. Уже извините, там 5-7 минут потерпите. Почему? Потому что ну, на тот момент я понимал, что бывшие владельцы ⁇ это дисбуда э, ⁇ ну, не являются какой-то сильной структурой, и мы с ними серьезно можем бороться. Поэтому, для того, чтобы не, не было идеи продать этот участок, давайте, может, вот я вам верну деньги и придумаем, как вернуть деньги, а лес останется у населения. Застройщик пошел на продажу участка. Пошла информация в интернете о том, что продается участок земли. На самом деле продавался не участок в земли, а продавалась сама фирма «Дисбуд». Ну, то есть те, кто занимается бизнесом, понимают, что предприятие можно продать, поменяв одних акционеров на других учредителей. На других учредителей. Продавалась фирма «Дисбуд». Ко мне, как депутату, который ну, имеет определенные там, весы, который может каким-то образом влиять, приезжали как минимум два крупных застройщика с, с вопросом, скажи, скажи, Анатолий, а как твое отношение? Я ему еще что-то говорил, ребята, не власти, не покупайте потому что здесь строить не дадут, как минимум. В конце концов, в ноябре этого года, это было в начале ноября, появился третий субъект, который говорит, что мы приобрели уже фирму «Дисбуд», и мы собираемся строиться. Я им сказал свое мнение, говорю, ребят, лучше не лезьте, попытайтесь лучше отыграть назад, верните деньги. Здесь сидят представители, то есть у нас вот мне нечего скрывать, какой разговор был. Говорят, нет, мы договоримся с местными жителями. Я говорю, если местные жители подтвердят, что они за какое-то разумное строительство, я, естественно, против местных не пойду. Я все-таки депутат, выбранный людьми. Пошли дальше. Меморандум. Я попросил тогда активистов, которые против стройки, собрать подписи против строительства. К сожалению, тогда это не было сделано. Потом был меморандум. Я знаю, что там есть какие-то вопросы по качеству подписи по этому меморандуму. Я сейчас убираю этот вопрос. Но когда возникло уже начало, начались подготовительные работы, Возникла следующая ситуация, что я вижу, что я увидел, что часть местных реально поддерживает это строительство в обмен на какие-то обещания со стороны застройщика, действия. Часть людей, которые выступают категорически против. Мы провели два раунда переговоров, достаточно в узком, со стороны с активистами и застройщики, с обоих сторон активисты и застройщик и я, к которому мы пришли к выводу, что решить эту проблему можно за счет проведения общественных слушаний. Поэтому огромное спасибо вам, что вы сегодня пришли и чтобы не безразличны к судьбе того, что вокруг вас. Теперь дальше. Буквально еще пару минут, после этого, будет, если не будут вопросы, я отвечу. Поехали дальше. Застройщик на сегодня принципиальная вещь, которую я с самого начала оговариваю. В зависимости от... Значит, у нас сейчас в законодательстве такая форма, как общественное слушание, не существует. То есть юридически это ничего не значит. Оно будет значить для меня, как депутата, который может в той или иной степени влиять на застройку. Объясняю ситуацию. Если вы сегодня своим голосованием, большинством, проголосуете за застройку, я не буду мешать застройщикам. Если вы проголосуете против застройки, я вам гарантирую, что я в ближайшее время вынесу вопрос о расторжении договора аренды с застройщиком в сессионную залу. Более того, при всем том, что это будет сложно, я попытаюсь этот вопрос продушить в сессионном зале. Далее, кроме того, если будет такое решение, я гарантирую, что они не смогут заделить самый, начать строительные работы, потому что без разрешительных условий и ограничений строительные работы они начать не смогут физически. Что они сделают? Я просто хочу полностью, чтобы вы понимали ситуацию. Они пойдут в суд. Проблема у нас юридическая следующая. Дело в том, что Киеврада выделила им землю, Черновецкий этот договор не подписал. Договор аренды земли между Киеврадой и застройщиком подписан судебным решением. Поэтому, даже если Киеврада примет решение о расторжении договора аренды, они пойдут в суд и будут протестовывать это решение. Поэтому, юридически, с моей точки зрения, ситуация 50 на 50 в наших судах. Но, говорю больше, они пойдут в суд с двумя миллионами гривен, которые они сэкономят на ремонте домов. Я говорю о реальности, которая существует, к сожалению, в нашей жизни. Коллеги, еще раз. Я говорю о реальности, я хочу, чтобы вы понимали ситуацию. Поэтому, значит, еще раз, ребята. Значит, мы решили это таким образом. Значит, я сейчас буду просто модерировать слушание. Значит, я предлагаю следующий регламент слушания. Э -э Застройщик примерно... Сколько вам надо времени? Господа, смотри, минут 20. Они презентуют свой проект, как они это видят. После этого, коллеги, еще раз, еще раз, процедура будет абсолютно демократичная. После этого, 20 минут, вот в... подождите. Значит, подождите, идем дальше. Какой цирк? После этого 20 минут, вопросы к застройщику. После этого свободный микрофон, который стоит здесь. Все смогут высказаться. Значит, по регламенту выступлений.